Уважаемые депутаты, приступаем к вопросам из раздела «Разное». Я сейчас хочу в первую, в первую очередь пригласить Вениченко Марию Николаевну. Мария Николаевна специалист отдела развития. У нас, уважаемые депутаты, у нас мы все законы с вами послушные, в основном правильно, во всех отношениях к граждане нашей громады. Поэтому я бы очень хотел, чтобы в дальнейшем, есть закон, не только чтобы мы с вами где-то проявляли свои там какие-то а и его исполняли. Поэтому сегодня я хочу вручить при всех под камеру. Э Получите, пожалуйста. Если это не ваше, скажите, что это не ваше. Да. Спасибо. Так, следующий вопрос. Разделы разные, пожалуйста, детский. Татьяна. Нет, Татьяна Леонидович. До 6 років, без права занятия на ней, ще имеет право покупать для детей возрасте от 6 до 14 лет, Хотелось почутить, что Мы это в песме он вам ответит, Мы посмотрим законы.

Sure. Людям познайомитися з нашим містом більш детально. Ну і сподіваюсь, що дана робота буде у нас рідною. Якщо є обояви і будь ласка, можете його прислати. Дякую. Цьому сьомо на сайті ради оприлюднено оголошення під назва результати відпраці про отримання Івановичем грамоти кабінету міністрів. за вагоми внесок забезпечення розвитку місцевого самоврядування України. Вони просто питання були, які номінації за поданням якого? Органу? вопросы рассмотрены. Спасибо за э, принятое решение. Что у вас? Я вопрос хотел к вам и к товарищу Ленеко. Все равно. Поселок Усковка. Год назад лично с вами я говорил и с товарищем Лемеко. насчет того, чтобы в городе Мерефе организовать духовой оркестр, который бы э, участвовал. В разных давайте мероприятиях Давайте присядем. Это вопрос персонально ваш, поэтому давайте мы это отдельно. Вы придете на разные если дела. мы с вами разберемся. Нет, так чтобы все депутаты слышали, понимаете? Что слышали? Дело в том, что давайте. год уже идется это. Хорошо. дело. Хорошо, а послушаем депутаты, да? Давайте, давайте. Оркестр до сих пор нет. Вы лично со мной говорили тет на тет. Даже сказали, что я хочу, это ваши слова, чтобы был оркестр. Чтобы в гусарских костюмах, как может быть вы помните, DVD. чтобы все было хорошо. У вас сейчас идет деньги. два больших деньги. мероприятия. Деньги? Нет, музыканты, бывшие военные музыканты со насекомого завода, с Дома культуры Овощевод, старые, они деньги не просят. Они просят для того, чтобы поиграть на мероприятиях на ваших. У вас два мероприятия в августе только, День независимости. День освобождения у, э, города Мелеха, ну и остальные там будут, там, 1 сентября и другого. Почему бы не играть оркестром? Это приятно, люди пришли посмотреть. Нет, товарищ Худинек, я говорил тоже, он на это пустился, параллельно все идет, понимаете, горизонтально, ничего нет. В Доме культуры никого, ничего нет. Я уже говорил и с оркестрантами, которые хотят играть, и человек, который бы занялся этим делом, все говорил этот товарищ э, Енеки, он ничего на это не пустил. Вы тоже, кстати. Второе. Э, в зимнее время дети, детям нечем заняться. Раньше занимались и уездным спортом, и коньками, и велосипедом, все чем угодно, хоккеем. Э, на прошлую зиму собирались сделать э, каток в городе Мерет. Пошло, все хорошо. Даже бегали место выбирали. Три места при мне выбирали. В селекционной, в Мерефе и еще. Возле речки. Выбрали возле речки. Катка в прошлом году так и не было. Я хотел бы узнать, кто возможно. Кто выбирал? С, с организацией Лялюка. Депутат был по селекционной. селекционной. Лялюк там. Районы, как Коваленко. Нет, Нет, для Коваленко, Труманова. Да, Давайте Руслан Сергеевич, дадим ответить на вопросы. Сейчас, и последнее. На территории Утковка сейчас дети катаются на роликовых коньках по трассе, по проезжей части. Я сколько раз не говорю, сделайте, пожалуйста, хотя бы метровую шириной трасс круг, как в цирке, дорожку, для того, чтобы дети катались, потому что Любая машина может сбить человека. У нас получается, что денег нет. На ремонт посовета, дорог, на ремонт в мире какие-нибудь, все это есть, понимаете? А на то, чтобы сделать что-нибудь для людей, у вас денег никогда нет. Когда выиграем, подождите, когда выиграем э, конкурс... Там якийсь, то що нам дадуть деньги, так там і получим. А якщо не виграємо, то, що нетрівня, ще твалю. Не по кожному питанню три репліки. Перший, духовий оркестр. Ми з вами спілкувалися, я вам казав, для того, щоб існував духовий оркестр, повинен бути керівник, який буде цим займатися. Є! Зачекайте, крім ваших слов, є, я їх щось не бачив. До нас не зверталися, як ви кажете, ветерани духової праці. Для того щоб ми їм надали приміщення, такі приміщення є, і ми їм залюбки будемо надавати. Для того щоб створювати, ми привлікали з вами. Ви пам'ятаєте всі прекрасно, коли ми прилікали на 9 мая все тут беззахтання, там Малійченко. нічого нічого не діє. Ну це ж один із тих же активістів. Стосовно самого житів спорту. Я думаю, що тут всім все зрозуміло. Стосовно того місця катання, про яке йде мова, це катання була лічна ініціатива сім'ї Лялюк. Ви на своєму підприємстві робили цей каток, і хто хотів, його відвідував. безкоштовно. Всі замерзли, всі каталися. І останнє стосовно роликів вутківці, я думаю, що для того, чтобы научиться ездить на роликах, будет достатньо місця біля клуба на дорожке и э, перед клубом. Я думаю, там прекрасное покрытие для того, чтобы покататися на роликах. Вон спасибо и там спасибо. и катаются.